брат сделал этого и так, и вожатый не подставит на дискотеку. Но когда ему все разрешало, то со скоростью света не просто свет. Только в лагере ты можешь найти такого же, как ты, щелкнутого, смешного рассуждая и ходить повсюду, просто для того, чтобы было весело. Только с этим человеком ты будешь рад разделить все. Он будет в сердце на всю жизнь. Именно в лагере дети будут вожатых, хотя должно быть наоборот. А как дороги вожатые, они как вторые родители, стараются, трудятся без передышки, помогают во всем. Как интересно, когда в учебной программе всем отрядом в поле придумали выступление. Как громко ты смеешься на сцене, а когда что-то пошло не так, громко смеется весь отряд. И никто не держит ни на кого обиду. В городе ты никогда не видишь такое количество злых, как они в лагере. В городе ты не вдохнешь свежий воздух среди многочисленных деревьев. Солнце, лес и сосны до небес. Все рядом. Все такое родное, как не хочется, от всего этого уезжаешь. Даже в середине смены ты уже ноешь родителям, чтобы они оставили тебя в лагере, среди всего того, что так близко и дорого сердцу. И вот, ты приехал обратно, домой, в город, где друзья не будут принимать лагерных суток, которые понимал только свой отряд. Съезди в лагерь, ты не поймешь смысла этих поселок, встреч, каждый день. Постоянные походы в кино. Даже рассказать не о чем, никого не знает. Но ведь те, кто не был, считают это ерундой. То пусть попробует. Остановиться невозможно. Без лагеря детство не детство. Салют. Наш любимый салют. Сегодня мы прощаемся с тобой до следующего лета. Нам немного грустно, но это нормально. Все всегда приходит к логическому завершению. Это закономерность, и она всегда срабатывает. Последние минуты лета. Да, пылающая заката. Как тяжело ответить. Пора прощаться, ребята. Последние минуты лета. И по щекам струят свет. Мы получили на ответ на жизнь важные вопросы. Мы были все эти важные темы назад, каких-то 3 недели. Все начиналось с знакомых, и дружно с ним салюты отели. Наш первый день и путь аккуратный, всегда улыбчивый и богатый. И стали всех на свете ближе, едва знакомые ребята. Да, нам не просто расставаться, хотим продлить мгновенье эти. Как город знакомый просыпается, и слышишь, вы готовы, дети? Делиться светлыми мечтами под бесконечным небосводом. Кружить, любить, не спать ночами, петь песни под гитару формы. Последние минуты лета. Мерцают звезды молчаливо. Всю жизнь мы будем помнить это. Как хорошо, что это было. Спасибо за любовь и дружбу. За то, что с нами были рядом. Оказывается, так немного для счастья истинной надо. Не важно, годы, расстояние. Навечно это с нами будет. Не разлучают расставания. Мы наше лето не забудем. А если суждено остаться, так пусть останется навеки частичка собственного сердца, едва знакомого человека. Прощальный Христос, Он поет, и мое откровение, пусть пламя полощется,
рвется стремительный вверх. Как жаль, что закончилось это прекрасное время. Как жаль, что поистине грустно звучит даже смех. Скоро ты приедешь домой. Будешь смотреть фотографии и воспоминания сами на фоне. Захватишь волной и понесут тебя по памяти, по тем событиям, по той жизни, которую мы прожили здесь, в Сиднее. Сначала не все получалось. Трудно было привыкнуть к новым правилам. Но ты посмотри, мы изменились. Мы научились понимать друг друга. Мы научились жить не только ради себя, но и ради других. Знаешь, это здорово. Кстати, и сегодня опять погода начала портиться. А может, она просто грустит? Ей грустно сказать, что она не услышит больше радостных криков, вой смеха. Не услышит целый год. Грустит природа. Грустим и мы. Почему? Потому что пришло время прощаться. Ты поедешь домой. И мы тоже. У всех начнется новая жизнь. А представь, через месяц мы для того встретимся, ты мне скажешь привет, как дела? Я отвечу, привет, все отлично, а у тебя? Ты куда? Я учиться. Ну ладно, мне пора. Но почему? Почему все всегда заканчивается? Почему мы не властны над временем? Представь, один взмах руки, и время остановилось. Застыло мгновение. Самое дорогое, самое лучшее. Не люблю прощаться. Но как ни странно, это неизбежное явление. Ходить по-английски, не прощаясь, еще неприятно. Но почему это так трудно? Трудно видеть лица своих друзей. Тех, кто был рядом с тобой всю смену. Тех, кто помогал тебе и подставлял плечо в трудную минуту. Тех, кого ты любишь, или кто не любит тебя. Почему-то в этот момент забываются все обиды, все неприятности. Почему сейчас готов все простить, даже то, что было камнем преткновения всю смену. Почему так? Смотрите, глаза начинают плакать. Что это? Это просто крик души. Ей тяжело. Но тем не менее, всегда наступает момент, когда надо сказать «прощай». Но мы говорим «до свидания», «до встречи». А кому-то все-таки «прощай». Последний раз на матче имеет флаги. Последний раз вожатый нам день споют. Ну вот и все. Прощай, любимый лагерь с названием самым праздничным. Салют.
Предложение, это предложение. А представь тех, кто едет на трассе. Тех, кто едет сейчас на трассе. Атомная война. Вот это коллапс. Сейчас пиротехника падает. Пиротехника падает и на нас. Не на нас, это радиосигнал. Дорогие салютовцы, пусть это лето навсегда останется для вас теплым воспоминанием, которым нам захочется поделиться со своими друзьями. Пусть эти воспоминания отзовутся в вашей душе жить мудро и красиво, делать правильный выбор и совершать добрые дела. Ну вот и все. И догорает наш костер у пруда, и яркий факел отразит вода, и нам расстаться с вами очень трудно, как и во все прошедшие года. Объявляется медленный танец на пруду. Раздевайся рыбкой. Пацаны, раздеваемся, прыгаем.